Значит, на, на сегодняшний день у нас, скажем так, ну, было везде в средствах массовой информации, что ничего не делается, значит, там не меняется составы и все остальное прочее. Значит, на сегодняшний день, как вы знаете, все, все, все замы, скажем так, поменялись. У меня первый зам значит, по экономике и по общим вопросам, скажем так. Кроме того, по предприятиям значит, у нас поменялся директор коммунальное предприятие рыночной торговли и парковка, значит, и поменялся директор КП «Чистое места. Ну, и я, так сказать, на этом все не останавливается, то есть прошло только три месяца, то есть я еще присматриваюсь, может быть, Поменяются, какие то сказать, начальники отдела в исполкомах, пока это все в стадии. То есть, скажем так, прийти, просто помахать шашкой всех разогнать, это, так сказать, не, не тот вопрос. Тем более, так сказать, если вы вспомните мою предвыборную кампанию, когда я шел сюда, скажем так, я же не говорил, что я всех разгоню. То есть я, я говорил то, что мне без разницы, голубые, синие, зеленые, мне без разницы, любая значит, принадлежность партии. Если человек нормально работает и готов сотрудничать со всеми, со всеми работать. Питання ще. ще я, ще я ще не є. знаю, може не сподобається комусь з других змі, а комусь сподобається. Валерій Ворон дає неправдиву інформацію, розказує. Вчора Валентина Ваніна прислала кореспондента, записали, пішли, я включаю телевізор. Валерій Ворон розказує про супермаркет. Що він розказує? Це тема дуже болюча. Він говорить так: інвестор. Буде будувати спортивні майданчики, і Полякова це каже, і дитячі площадки. Ви, міський голова, вже місяць знаєте, що наші підприємці вже зробили проекти. Я їх вже бачила, зробили макети, підіжіть, майданчиків без супермаркета і зроблять безплатно це людям. Чому про це не сказав міський голова? Він говорить, що люди не доінформовані. Чому він не говорить, що інвестор хоче супермаркет плюс майданчик, а підприємці хочуть майданчики без цього? Давайте, коли вже підняли вопрос супермаркета, відволюче, чесно скажу, взагалі откуда цей вопрос? Ви знаєте чи не? Знаємо. Знаємо. Давайте я вам розкажу, розкажу желтоводцям, щоб понятно було. В 2008 році проходили слухання, значить, общественне слухання желтоводцяв о том, що строїть не строить супермаркет. Значить, той участок землі, за який йдеться мова, значить, он у нас призначений під так, под, так есть, Там була встретитися в школа і там тут, тільки може бути построєна або школа, або другий -то центр. Тобто Там не може бути допустим, там, самого, скажімо так, жилого дому, чи, чи чого, чого-то, чого. -то, чого -то. То есть в 2008 году наши желтоводцы сказали, да, мы хотим торговый центр. Предприятие Мисто Рий» взяло в аренду данную землю. Значит, оно исправно платило значит, за землю все эти годы значит, до октября или сентября или октября 2013 -го года. Потом данное предприятие сдало значит, эту землю, сдало назад в испоковье. И когда, значит, еще, я так понимаю, что еще осенью, значит, поднялся вопрос о том, что да, кто-то что-то хочет построить, то началась так называемая вся колотнача. Но суть вопроса не в том. То есть, в принципе, депутаты на своей сессии, депутаты на своей сессии, значит, отменили решение о строительстве, допустим, этого самого. То есть выключили вообще. Тогда я сказал на сессии, хотя с депутатами разговаривали на эту тему, то я сказал, говорю, ребята, Говорю, давайте так, то есть у нас в 2008 году желтоводцы сказали, что мы хотим построить, да? А вы отменили, не, желтоводцы, вы отменили это решение. Тогда я говорю, что я э, назначаю слушание, пускай желтоводцы еще раз уже в 2014 году скажут, хотят они или не хотят. Вопрос не стоит в супермаркете, вопрос не стоит в 33 квадратных метрах на сегодняшний день. Вопрос стоит о том, что желтоводцы скажут, да хотят, будет буде, хотят. желтоводцы скажут, не, будет не. Ну е, я посчитав тому, що е, не можуть депутати просто взять і відмінити мені жовтоводцям, которое було в 2008 році. Добре, чому прийшлося нам з депутатами з безп'ятим з тут берідця воювати тиждень, коли «Жовтоводські вісті опублікували статтю невідомого автора. Ми спілкувались із сірою про це. Підожіть про провокаторів. Тобто всі жовтоводці провокатори за Дослухайте нас. Чому ми тиждень воювали, і вчора тільки Анталія Павла сказала, да, опублікуємо. Опублікують думку жовтоводців. Чому не чують? Справа вас... в тому, ви бачили тисячу тисяч підписів у вас в кабінеті. Вам принесли відкриті листи. В... У мене підписи в кабінеті, відкриті листи. Чому про це не сказав ворон в репортажі вчора? Ну спросіть у це у Ну він же ваш заступник. Ну, я, щоб понятно було, говорю, я не, не відстаю, що цей магазин строївся чи не строївся магазин. Взагалі, ізначально, ви почуйте те, що вам кажуть. То есть, еще раз повторюсь, в 2008 году желтоводцы сказали о том, что хотим построить. Депутаты собственноручно отменили это решение. Я назначил слухание, чтобы желтоводцы сказали в 2014 году, хотим или не хотим. Все, вопрос закрылся. Если желтоводцы скажут, что мы хотим, тогда будет следующий этап, значит, тогда будут торги на конкурсной основе, І хто сюди зайде? Чи зайде сюди 33 квадратних метри, чи зайде Іванов, чи зайде Петров, я не знаю, тому що це будуть торги. А ви е, е, ухватилися, значить, за 33 квадратних метри, ухватилися за цей самий і починається колотися колати, в. ж Степ їздив, знімав репортаж в Южному? Ну спросіть Степ, чого їдеться. Следующий наш шаг, це була і предвиборна кампанія, це ремонт наших городських автомобільних дорог. Значит, за 100 днів, скажімо так. выполнена работ значит с бюджетных средств на 600, то есть выполнена работа 600 квадратных метров асфальта мы уложили так и потом значит, по моей инициативе, спасибо, поддержали значит, предприниматели города Желтые Воды, хотя было много скептиков о том, что ой, нельзя там бетонировать, потому что это самое, мы все отлично все понимаем, что да, нельзя, нежелательно асфальт бетонировать значит, бетонной смесью, потому что это разные значит, материалы, разная, разная температура расширения, И вполне возможно, что в зимний период пойдут какие-то трещины, может сказать, это сколоться, выколоться, но на то в тот момент было единственное решение или у нас будут машины прыгать по ямам и ничего можно не делать или можно что-то хотя бы предпринять сделать то есть спасибо желтоводцам спасибо частным предприятиям которые скажем так вносили свои финансовые средства за которые покупали меньше песок значит и спасибо пожиро который значит, делал эти работы, то есть возглавлял, возглавлял работы, потому что работников для выполнения этих работ давали -то те же самые значит, частные предприниматели. То есть и мы таким образом мы сделали порядка 500 квадратных метров ям сделали, а как вы знаете, я говорил, что у нас 6000 тысяч квадратных метров ям по городу желтые воды. Значит, и дальше работа продолжается. И спасибо, допустим, тем предпринимателям, вот, допустим, как вот по бугуна щедрый кошек. То есть они самостоятельно взяли вокруг своего магазина, немножко этого самого сделали, сделали это самое бетонное покрытие. Значит, даже, скажем так, частные жители, которые напротив своих домов, значит, забетонировали, скажем так, яму. Кроме того, допустим, вот наш, этот самый, значит, наш инвестор, который по, по тепловым сетям, значит, этот самый компания «Энергопрогресс», то, то же самое, вот они от кольца до улицы Заводской, они идут и не спеша бетонируют вот эти все ямы. И чекают, когда 50 руки в Комсомолу? Значит, я думаю, что сейчас решается вопрос финансирования, и где-то в ближайшие неделю-две э, начнется опять асфальтирование дорог. Это то, то, те работы, которые будет, будет выполнять э, это самое, наш уже вот, это текущий ремонт дорог. По капитальному ремонту дорог, значит, э, у нас подрядчик Криворог, которого мы вроде как уже практически заставили, чтобы он заходил с, с это самое, значит, они в том году начали работы и остановились Чтобы они заходили и продолжали работу Это асфальтирование улицы Ватутина и исправление своих недостатков и асфальтирование площади Ленина и частично там улицы Хмельницкого Кроме того Кроме того, значит, ну, мы ориентировочно посчитали, что жители города еще частным путем где-то порядка 200 квадратных метров забетонировали, скажем так. мужчины спасибо, вы довольны? Сразу там не дуже выходило, это Кроме того, значит, значит достигнута договоренность с гран дезинвестом значит, и... Той, той, маршрутом, который есть в этих автомобилях, значит, то же самое будет ремонтироваться асфальтовое покрытие. На, на, сегодняшний день, буквально на днях, начнут ремонтировать в районе шахты, там где-то порядка 200 квадратов по улице Валявка. Значит, ну и дальше будет продолжаться по, по, по пути исследования, то есть будет, будет финансироваться грант под инвестор, значит, эта работа будет дальше выполняться и делаться. Очень, значит, так... Может уточнить точнее, асфальтироваться или асфальтироваться? Асфальтироваться. <говорит> асфальтироваться. То есть бетонируется то, что помогают предприниматели, то, что не касается городского бюджета. То есть мы не тратим деньги с местного бюджета, с городского, никуда ничего. Это, так сказать, спонсорская помощь, это самое. А то, что касается асфальтирования, то, текущий ремонт, это, так сказать, бюджетные деньги, скажем так. И э, то, что я сказал по гарантии дезинвесту, значит, это спонсорские деньги. То есть предприятия вкладывают деньги в дороги, опять же, сказать, по которым они ездят, и которые они разбили. То есть это, я считаю, сказать, это правильно, это логически верно и нормально. Значит, кроме того, общался я с Сорокином Александром Геннадьевичем, руководителем Воздвока, и в принципе мы пришли к мнению о том, что нам необходимо все-таки сделать въезд в город Желтой воды со стороны Киева, со стороны серно-кислотного завода, потому что дорога ничья, скажем так, она не стоит на балансе города, она как считается по документам как технологическая дорога, ну, достигнута договоренность. И сейчас приезжали представители из города Криворога. Значит, с нашими представителями ЖКХ встречались, обследовали эти участки. Сейчас составляет проект, это самое, сметную документацию, во что это будет нам обходиться. То есть мы хотим от кольца нашего, значит, в сторону серно-кислотного завода полностью отремонтировать эту дорогу. Я думаю, в ближайшее время все-таки мы тоже начнем... Выполнять данные работы. То, что касается 5 дорог, на сегодняшний день, как я ранее уже говорил, значит, более 20 дорожных знаков заменено. Немножко не хватает дорожных знаков, еще пешеходный переход и так далее и тому подобное. То есть мы их будем приобретать и дальше вешать. То есть, у нас есть Схема, кроме того, у нас значит, сделана дорожная разметка, опять же, сказать, не, не вся 100% не хватает, немножко, естественно, мы будем дальше продолжать делать. У нас было предписание по пяти железнодорожным переездам, не, не нанесена разметка, значит, три переезда мы нанесли разметку и убрали этот вопрос. А остальные то же самое, значит, после ремонта дороги, значит, те переезда, два переезда, которые у нас идут в сторону серно завода, там тоже будет нанесена разметка, и мы тоже, кстати, уберем